Мы открыли в начале 2000 х годов одно из первых в мире отделения, одновременно с немцами, по всего тела от тела. От стоп части затылочной части, до атланта, скажем так. скажем так. восемь или медицины профилей медицины были задействованы над одним пациентом. То пациентом. То полностью мы полностью выставляли всю систему, начиная систему, стоп от стоп челюсти. нижней челюсти. Мы расслабляли мышцы, снимали мышцы, снимали Результаты были Результаты обалденные. просто прошло Но три. года 3, и мы начали получать рецидивы. Причем рецидивы там, где мы их совершенно не ожидали, где были идеальные результаты. Мы проходили все боли, все выравнивалось. Человек становился быстрее, лучше, сильнее, резче. Молодее. Ну, да, наверное, но мы тогда над этим не думали. Мы просто видели результат нашей работы. И вот через года три начались рецидивы. Если условно мы боролись в каком-то отделе позвоночника на 5 часов, то возникала проблема на 7, на 9, на 12. То есть все равно возвращался рецидив. Поэтому через лет 6 мы закрыли это отделение, потому что нельзя двигаться куда-то, если ты не знаешь, куда ты двигаешься.